Здравия, славяне! Вы на канале Кузница Сил, и меня зовут Бер. И сегодня я покажу вам свой небольшой костерок для сжигания мусора. Как я его делаю. Сначала разводим обычный туристический костер. Можно звездочкой, можно палаткой, неважно. Далее ломаем или напиливаем вот такие вот бревнышки. Или можно нарубить их топором, что я в принципе и сделал, а потом надломил, чтобы уходило меньше калорий. На природе энергию нужно беречь. Из-за большого объема кислорода можно быстро устать. Итак, складываем бревна вот таким образом. 2 снизу и 1 сверху. Получается мини-костер Надья. Это таежный костер, который экономит дрова, дает много тепла и долго горит. Благодаря ему я сжигаю весь мусор. Любые осколки просто ложим сверху или сбоку, и все хорошо сжигается. Он долгоиграющий и позволяет сжечь максимально много мусора при минимальной растрате древесины. Пользуйтесь. Подписывайтесь на мой канал, будьте здравы и берегите себя.